Пустинное и безмолвное житие возлюбивши, и восхлед Христа жениха Твоего усердно потекши, и того благое Иго воюности Твоей вземши, крестным знамением к мисленным врагом мужески его оружившися, посвященскими подвиги, постом и молитвами, и слезными каплями углие страстей угасила еси, преподобная мученице Параскево, и ныне в небесным чертозе с мудрыми девами предстоящим Христу моли о нас, почитающих честною память.